Я прошла афганскую войну. Я желаю всем мужчинам пройти ее. Мужчина определяется делом, а не словом. И если я ношу кандибобер на голове, это не значит, что я женщина или балерина. Das ist kein Rap mehr, das ist UFC. Echte Männer brechen wie bei Bulimie. Noch mehr Ketten, noch mehr Louis V. Besser Tap, ob bevor ne Kugel fliegt.